В прямом эфире «Чеченские вести». Я Рамзан Абоев и мои коллеги-журналисты готовы поделиться с наиболее значимыми событиями. Ассаламу алейкум. Чем запомнится среда, 1 апреля. Курс на рост. Горный район, ошад пахвёгдер дуал телесду датсундердона. Горный район, шкалбан, алсумбир, уэдамуа. Рамзан Кадыров обсудил вопросы развития Веденского района на выездном совещании. По зову сердца. Вам большая честь, это не выпало вам, а как бы вы сами вышли на этот благородный путь защиты Родины. Новая группа добровольцев вылетела из Грозинского аэропорта в зону СВО. Борьба со стихией. На улице города вышла спецтехника и сотни участников массовых субботников. Основная задача в кратчайшие сроки привести территорию в надлежащий вид. Как устраняют последствия непогоды в Гудеремесском муниципалитете. «78 новых инвестпроектов, полная модернизация 27 километров линии электропередач, строительство пятиэтажного дома для переселенцев с оползневых зон. Веденский район берет курс на масштабные перемены». На выездном совещании Рамзана Кадырова обсудили социально-экономический потенциал муниципалитета, о том, как улучшится жизнь 40 тысяч жителей Высокогорья в рамках объявленного года горных районов в репортаже Турпала Тайсумова. Открывая совещание, глава региона Рамзан Кадыров поприветствовал старейшин Веденского района и всех присутствующих в зале. Он отметил важность развития горных территорий, а Веденский муниципальный район – один из самых перспективных. Salam mashudum asaga homena wastedon tawa vieden go shadudon ocha khazqan ve budaston shumash don da dogda doel shunda doch madidil to da mosu chunadar doel shudaston горный район ve ocha ahvegir doel telesdu датсундердон горный район шкалбан алсумбир уэдамуа. Сегодня на этом выездном совещании мы обсудим перспективы развития Веденского района в рамках объявленного республики года горного района и развития малого и среднего предпринимательства. В этом зале находятся все ответственные лица, и мы можем обсудить и решить любой вопрос здесь на месте. Политик передал слово премьер-министру. Магомед Даудов рассказал о реализуемой программе развития горных территорий, предусматривающих комплексное улучшение. На стадии реализации находится 78 проектов. В соответствии с указом главы Чеченской Республики об объявлении 2026 годом горных районов и развития малого и среднего предпринимательства предусмотрена реализация 95 мероприятий, в том числе строительство и капитальный ремонт 10 объектов на сумму 1 миллиард 840 миллионов. Капитальный ремонт мостов и дорог на 190 миллионов. Определены 7 перспективных территорий развития района общей площадью 515 гектаров. По его словам, региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова оказал колоссальную поддержку муниципалитету. Кроме того, председатель правительства рассказал о количестве пострадавших домовладений из-за паводков, вызванных обильными дождями. Работа по их восстановлению ведется. В Веденском районе за счет средств регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова запланировано строительство 2 мечетей в селах Ведено и Харачой вместимостью порядка 3000 человек. Рамзан Ахматович, на территории Чеченской Республики в период с 27 по 29 марта текущего года в результате комплекса неблагоприятных погодных явлений затоплены домовладения и участки, повреждены конструкции зданий и инфраструктуры. Нарушено электроснабжение и газоснабжение в ряде населенных пунктов и транспортное сообщение на отдельных участках автомобильных дорог. На текущую дату всего подтоплено 4363 домовладений и придворных территорий в 28 населенных пунктах. Размыто 185 муниципальных и внутрисельских дорог. Повреждено 26 мостов, 15 автомобильных и 11 пешеходных, 45 газопроводов общей протяженностью 50 километров и 10 трансформаторов. Частично повреждено или полностью разрушено 390 домов. Размыты 5 защитных сооружений. В зону ЧС попали 54 социально значимых объекта, в том числе 34 школы, 14 детских садов, 4 учреждения здравоохранения и социальной защиты. Временно ограничилось движение на отдельных участках автомобильных дорог из-за повреждений. Работы по расчистке были проведены оперативно, и движение транспорта на указанных участках дорог восстанавливается.
Режим чрезвычайной ситуации введен в 11 муниципальных образованиях Чеченской Республики, в том числе во всех горных районах Чеченской Республики, включая Веденский. На территории Веденского района повреждено 219 домов, 11 школ и 3 детских сада, 47 участков автомобильных дорог, 10 газопроводов и 1 электролиния протяженностью около 600 метров. Проведено внеочередное заседание комиссии правительства Чеченской Республики по предупреждению и ликвидации чрезвычайных ситуаций и обеспечению пожарной безопасности. Исполнительным органам главам муниципальных районов и мэрам городских округов, ресурсоснабжающим организациям Чеченской Республики дано поручение провести работы по оценке внесению ущерба и принять исчерпывающие меры по ликвидации последствий чрезвычайной ситуации, а также подготовке обосновывающих документов для компенсации причиненного ущерба. В настоящее время ведется работа по восстановлению жизнеобеспечения населения, а также внесению информации о нанесенном стихии ущербе в соответствующие государственные информационные системы. Все необходимые мероприятия для устранения последствий ЧС будут реализованы в кратчайшие сроки в соответствии с вашим поручением. Глава интересуется, какова ситуация с хозяевами пострадавших домовладений на сегодняшний день. На это Магомед Даудов ответил, что для получения поддержки в возмещении потери имущества люди через госуслуги должны подать соответствующее заявление, прикрепляя документы. Так решение проблем пойдет еще быстрее, чем приходить на прием, теряя время. Мама, Рамзан Ахматович, я Кастин Кундугова, Духтина, чу хидал с хозяйством, я гепозел киркой, и чудо сразу о поручении цены не только что МЧС с района техника Кейч районшкер полностью он очить оглав, что он шесть районы техника это хи ардакта полностью ардакна наха чубел гошбу селан سورن يغو مرتبي بعشر تولج أوله واحد وشلو جمس زمل صون بدلا الله جوا سوازي ولا رام جمسيج حدوش مدايز يغو ديون إز اتكندو ويعت إخداله الديونا أو تصنخ أربعة ريشيني برينياتينيرو يو تصدق إخيت ما يورين يغو عيالاي ولا ناخ عدبترو ناخ شبو وشبو يونيا ناخ نني تلكشتو شبه كرسون خ رأيوني عبد العيد لو مسار أراب والفدوال ثانية شخي أردوق شوي كشكيش ديونا يبلغش مصر رأيوني بيشبو بلوس رمزان ما تشين تحق وي رأيوني حنس شكول شيء тоже самое ниждек как раз дион хавали дион дол холландия юго калдокшдар то мосво школ хичдалил объект социальный объект нет инош сразу диона цига бабиш бол белш бана беш плюс эс нагана сер хилдол zie метро турам загмач акан хайта бас кеч регионшка муду госуслуг шу эс госуслуг шу чу так чувал то ша зарегистрировать садин че заявок шаяли ешуцу хетте диона حپروچین از رمضان ماچ ایواینا تا دلقیه تنبوق دیونا تا سیخ تعیت شما دست دیونا تقناعنا کل یق دولم شقات سقا ایشت ایناخ بریگی دیونا مثل ادمنستراتیش دعابیوش کاش دب تگ پرسونال دیونا رمضان ماچ وحاق وش اس حتی دانش زگروزیت بولی اخسا خانیز رمضان ماچ ات یوقع ها تحکیه تو اشتغل چی دیونا ات برنامه پرینمات سوتو پلوس وباخر قوش تاق حونم دلجتين مصر ما خوش دوز وين دعيوش اسو خيلر باندوش تريو كل قوان ديون بابلا خيل شو دي اوتوماتيكي راسي زكوندو يريغي ديون انترنت يجي ديون سواس دعيوقش رمزان احمدج اي خيلش ديون اوتوماتيكي بوخسوتوش بو هتي حبروچينيت وين نوخجي ميلول ايتيشنيك بنسيون فوندير ناخ منترود دير ناخ فومسير ناخ كمبيوتر دي بوخ بميلخو شولتاج بلوس وغلاوش شينا غورنر اونير غلاوش حلقه بو رمزان ماج حقير ادمنستراتيش اناخ دعبغيتن بلوس ديون كمبيوترش دي دبلنيتن حلايتن موسو اول تديها بوخ دبيوش بوديل غيتما تاق رمزان ماج حومچ السنيه سوازيول احتيجيره وكيش دول كيرتشه Уж чудакчи туашдат, тюрцигах принимать да дешду уж низ дуэл. Освязевал Рамзан села на МЧС до министру дион шей главный скирштявол специалист хавайтен. Вой дион мосу районшк именно вот тех меткш ойлш селан кундухова дион. Так пятниц хачас диона хока хавен бо бешвуз. Изи хавайтен су аш кеш дошдол кират, чудокшдол кират диона как раз الان امچس کوگل اول حقوق دیانه هیچ حویست شی بیلگل دقیق ریز بوش رمزان ماچ و بیش بول بلغن دیانه نیز بیش بو کارستنا بیش بول
Мосу агвара поручение Рамзан Ахматович в этом плане угри халга вайбагар вай этшей уца шаш сабитит. Сана эдл муниципалитет угри квертнак дал духова вала дел резих лиран Рамзан Ахматович وماك ده حو شيء سوي إخاء على درديونا ده ملعا أو بعن ليلوش دوها قار أو ليلوش دو بعنا نسلين منو شاء ما خاد والبوخ. Глава администрации Веденского муниципального района Турпал Али Абдулазизов в своем докладе привел примеры поддержки малого и среднего предпринимательства. Количество субъектов в этом направлении выросло до 662. Запланировано 156 инвестиционных проектов с созданием 825 рабочих мест. В период с 2017 по 2025 реализовано 78 проектов с созданием 395 вакансий. Запланировано 26 инвестиционных проектов на сумму 952,3 миллиона рублей с созданием 103 рабочих мест. Из них 15 проектов, 151,8 миллиона рублей, 53 рабочих места уже включены в план мероприятий года горных районов. 11 дополнительно внеплановых проектов, 800,5 миллиона рублей, 50 рабочих мест направлены на включение. Один из самых интересных инвестиционных проектов реализован в 2025 году многоквартирный жилой дом в селе Ведено на сумму 295,0 миллионов рублей с созданием 25 рабочих мест. Крупнейшими из проектов, реализуемых в этом году, являются гостиница у озера Казиной Ам на 150 номеров и соборная мечеть селения Ведено на 3000 молящихся. Ведется строительство пятиэтажного многоквартирного дома для переселения 25 семей из оползневых зон. Построены современные мосты в селах Курчали, Сельментаузен, Харачой, Элистанджи, Ведено. Ведется строительство моста в селении Махкиты. Капитальный ремонт и строительство водоснабжающей системы в рамках программы «Чистая вода» реализован в 8 населенных пунктах. Построено 16 водозаборов, 8 водоочистных сооружений, проложено 37 километров сетей. Дополнительно внутрипоселковая разводка в селах Агишбатой, Гуни, водопровод в селе Верхнее Ведено. Ведется строительство водопровода и 3 водонапорных башен в селении Махкиты. В рамках программы социальной дегазификации на территории района проложено 52,5 километров внутрипоселковых газопроводов, подключено 606 домовладений. Энергоснабжение. Проложено 31 километр ЛЭП, установлено 14 трансформаторных подстанций. Продолжается замена еще 27 километров линий электропередач. По программе формирования комфортной городской среды благоустроено 8 общественных и 6 дворовых территорий на 30 миллионов рублей. Завершено строительство нового здания ОМВД в селении Ведено. Разрабатывается проектная документация на строительство городка для размещения ФСБ в Дышневеденском сельском поселении. Туризм остается одним из приоритетных направлений развития Веденского муниципального района. В 2025-2026 годах в отрасли обеспечена положительная динамика, введены в эксплуатацию объект 1000 ступенек истоку жизни в селе Харкорой и пещера в Центаровской горе в селе Дарго. Особое место в комплексном развитии района занимает постоянная помощь, оказываемая региональным общественным фондом имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова Далгазуат Облдольцин. Общий объем помощи фонда района составил 1 миллиард 180 миллионов рублей. Рамзан Ахматович, что село Стомура Холдин Вашка Хардуал Делшкандин, да, цада администрация Волга, Хорюртай, цару ководитель набор минут якна бач берш на месте бу шайшер бу часеми бу бол берш бу Мамад Малер интернет ёч момент не снова дела цунг хажна цаш то так делуш так максимально дальше ходов что Рамзан Ахматович. Несмотря на чрезвычайную ситуацию в связи с прошедшими сильными дождями, реализация программ развития ведется согласно планам, рассказал руководитель Веденского муниципалитета в беседе с нами. مهتك شو تاقات инфраструктура повредительный объект чер дала вместе поручение цани полностью цаялу проблемный решаемый вопрос на районном уровне решить нерешаемый дел ингетом сокадис надать так цавой планировать еще объект шанкасаться да что гумана затронуть на дел ингетом будет свой оперативно вместе вопрос решить дел поручение ЛДР окружной район амел дол айдила руководители организации МЧС РОВД полк юг шавек цанна хазбарт пош адам цани радала хокайол и ситуация исправить. Заместитель председателя правительства, министр экономического и территориального развития субъекта Рустам Шаптукаев подчеркнул, что благодаря принятым решениям руководства субъекта по всем районам, в том числе в Веденском, проведена работа по росту соцэконом-развития, улучшена дорожная, инженерная инфраструктура, а также предпринимательская деятельность. Недалеко от комплекса Казиной Ам расположен значимый для развития туризма в Веденском районе и республики в целом историко-архитектурный комплекс селения Хой. В рамках исполнения ваших поручений, Рамзан Ахматович, с 2018 года принят
Проект восстановления аула зарегистрирован как региональный объект культурного наследия в едином государственном реестре памятников истории и культуры России. В районе разработано и функционирует 20 туристско-экскурсионных маршрутов по Веденскому району, а также проводятся различные мероприятия по линии Министерства туризма. В текущем году планируется участие в соответствующих конкурсных отборах по 5 номинациям. Кроме того, планом мероприятий предусматривается реализация местными предпринимателями в течение 2026 года 26 инвестиционных и социальных проектов. По словам Рамзана Кадырова, эффективную деятельность необходимо наращивать, и согласно Году горных районов и МСП, эта работа продолжится и в других районах. Трудиться, по его словам, нужно с полной самоотдачей. Присутствующие старейшины выразили политику слова благодарности за бесчисленную помощь в решении проблем простых людей. Там Веденский район, год горного района, Кеч район, по программе Терестон, Шадиш, Кочты, Дудас, Кочты, это будет Шаверги, за 10 Львишфу, Шаверги, Далоч, Львишфу, инвестор Каринч, Хидики, Дудас, просто Элацидич, Меладон, Укадон, Районшкадон, Баба Висадас, годом Дадулдуш, Удадулдела, да, Мухадя Берктерио. Рамзан Хальмаш Войл, на Маш Бой, Шарик, Мовш Лилдуль, Мерш Лилдуль, Лилош, Дар Бирктуль, Масана Дон. Таган Вайдея, Стан Алиеш, Дол Халвайн Хушду. Герой России Ахмед Хадж Кадиров, Дар Гадот, Обл Дульцин, Циннак Хавош, Волхо Ахлилош, Дек, Милдах, Что Сага, Мил Лилош, Дек, Шадирик, Вайн Гуштон, Хиш, Дон, Хуш, Дон. Дал Дикинс Бихам Бойлон, Дейл Рез, Хилон, Дал Арш, Войл Ходон. طبعا هاري وني وارنا دونا ديريز خلهم دخ كله دو طبعا هوار خوزي ديريز خلهم دال يلا دون دال عارش ويل دال لكنز بيقن بول مسارنا هوقع خل دوزي شادق متر تردو داس دون ناخشي چوبغات ايش متر تردو داس نيش متر تردو تيغاوي تيانيكا توشوين دون بلو توشوين سمغتي داس دون سيخنسو داس دون دون ويدوكو بلخو بيش دون شادرگي چك داقردوكو دال مولا دون دالاتو болмасери дон. Успехи в работе очевидны, однако еще много грандиозных открытий будут ждать своего часа. Огромный плюс данных местностей – это уникальная и красивая природа. Каждая подобная встреча имеет за собой цель сделать все, чтобы условия проживания и экономического благополучия становились лучше. Турпа Лолита Исумов, Моусер Хаджиев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Вести, Чеченская Республика. Личный состав батальонов ВАХа спецназа Ахмат совместно с 45-й бригадой специального назначения и 245-м мотострелковым полком продолжает успешно выполнять боевые задачи в зоне СВО. Об этом сообщил Рамзан Кадыров в своем телеграм-канале. В ходе аэроразведки операторы БПЛА выявили ротацию подразделений ВСУ в лесистой местности. Противник рассчитывал, что в темное время суток останется незамеченным, однако координаты были оперативно переданы расчету тяжелой огнеметной системы. В результате точного удара враг понес существенные потери. Также ювелирным попаданием уничтожили наземный робототехнический комплекс ненацистов. Новая многонациональная группа добровольцев вылетела из Грозного в зону проведения специальной военной операции. Перед отправкой на летном поле для бойцов провели инструктаж. Все они прошли ускоренный курс огневой и тактической подготовки в Российском университете спецназа. Полное материально-техническое обеспечение защитников взял на себя региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Берегите друг друга, поддерживайте. Вы сами знаете, поддержка – это самое главное. Вам большая честь, это не выпало вам, а как бы вы сами вышли на этот благородный путь защиты Родины, своей страны и своего флага и гимна. Удачи вам всем. Я хочу поблагодарить от вашего лица Общественный фонд имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова, который уже 3 года нам помогает всем тем необходимым в зоне проведения СВО, начиная с обмундирования, заканчивая FPV-дронов, автомобилей, всем тем, что нам надо для выполнения поставленных задач Верховным главнокомандующим, президентом России Владимиром Владимировичем Путиным и командиром, куратором непосредственно легендарного спецназа Ахмат, генерал-полковника, Героя России, главы Чеченской Республики Рамзана Ахматовича Кадырова. Самое главное, и как говорится, как сказал Рамзан Ахматович,
самый первый приказ. Возвращайтесь домой живыми и здоровыми. К своим семьям, к своим детям. Победа за нами, победа не за горами. Все, иншаллах, будет хорошо. Многие из добровольцев уже имеют опыт участия в СВО, они демонстрируют высокий боевой дух и полную готовность к выполнению боевых задач. Российский университет спецназа является ведущим центром по подготовке бойцов специального назначения, который смог объединить добровольцев со всей России. Любая поставленная задача будет выполнена на все 100%. Настроение боевое, цель одна – защищать интересы Российской Федерации. Гудеремесский район возвращается к привычному ритму жизни. Профильные службы и жители работают в усиленном режиме, ликвидируя последствия непогоды. Параллельно идет активное восстановление транспортных артерий. О том, как муниципалитет справляется с вызовами, в репортаже Медины Мударовой. В Гудермесе развернуты масштабные работы по ликвидации последствий недавних проливных дождей. На улице города вышла спецтехника и сотни участников массовых субботников. Основная задача в кратчайшие сроки привести территорию в надлежащий вид. Коммунальные службы совместно с добровольцами расчищают обочины и проезжую часть от нанесенного ила, веток и мусора. Особое внимание уделяется участкам, где ливневые потоки были наиболее интенсивными. Среди волонтеров и студенты-активисты Чеченского государственного университета имени Ахмата Хаджи Кадырова. Наши активисты, они всегда занимаются именно тем, чтобы облегчить всю ситуацию. Дело в том, что все заложено в крови. Наш народ, он постоянно сплочен, несмотря на все ущербы, несмотря на все недосуги, которые сталкиваются с нашим народом. Наш народ постоянно помогает друг другу и держится до конца. Параллельно специалисты занимаются откачкой лишней воды, которая скопилась на дорогах и в низинах. С помощью машин и насосных установок воду и грязь вывозят из проблемных зон, чтобы предотвратить разрушение дорожного полотна и восстановить беспрепятственное движение транспорта. Хайдас Дарбаева, жительница Гудеремеса, оказалась в эпицентре подтопления. Женщина благодарит службы за оперативность. Несмотря на масштаб проблемы и обилие воды, последствия стихии в ее районе устранили в кратчайшие сроки. Просто يلغم بدكتور دارخصة ما إيش بيصير волонтер اشتغل أو خديتر خطلع درخة ديريز خليل إشقي إنسان وسنا دايشنا غير دولش أزي. Очистки территории проходят по всему региону. Благодаря слаженным действиям властей и активному участию горожан последствия паводка устраняются оперативно. Подобные чрезвычайные ситуации не являются редкостью, и накопленный опыт позволяют службам скоординированно проводить работы. Они будут продолжаться до тех пор, пока каждый участок не будет полностью очищен. Медина Мударова, Амир Абдулхаджиев и Магомед Тутаков. Вести, Чеченская Республика. В Грозном подвели итоги ежегодной акции «Утренний намаз» от Министерства по делам молодежи. Заветные призы велосипеды получили 131 ребенок. Чтобы заслужить поощрение, участники на протяжении месяца Рамадана проявляли усердие, не пропуская коллективные утренние молитвы в мечети «Сердце Чечни». Проведение акции стало возможным благодаря поддержке регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Познакомиться с традициями, полюбоваться достопримечательностями и провести учебно-тренировочные сборы. В Грозное прибыли спортсмены из Татарстана. О том, как встретили атлетов в аэропорту и что ожидает гостей, в репортаже Ахмеда Рамазанова. В начале весны Грозный вновь принял большое количество туристов, которые стремятся насладиться атмосферой этого уникального города. В их числе и делегация спортсменов по айкидо, представляющие Республику Татарстан, которые приехали на сборы. В период пребывания в Чеченской Республике для спортсменов предусмотрена культурно-просветительская программа, включающая экскурсии по ключевым достопримечательностям региона. В ходе экскурсии гости не только познакомятся с архитектурным и природным наследием края, но и узнают о богатых традициях, обычаях и культуре чеченского народа, что позволит им глубже проникнуться духом и историей этого региона.
Данный тур организовало региональное отделение партии ЛДПР. Мадина Исаева рассказала, что делегация обратилась к фракции для организации трансфера. Мы надеемся, что у них останется приятное впечатление от нашего региона и надеемся, что они еще приедут к нам. Также отмечу, что Чеченское региональное отделение готово помочь не только молодым спортсменам, мы занимаемся всевозможными организациями разных встреч, а также наши депутаты от ЛДПР 24/7 готовы решать все проблемы, возникшие у граждан Чеченской Республики. Первым местом остановки стал цветочный парк, где им подробно рассказали историю парка. Далее они посетили главную достопримечательность Грозного – мечеть Сердца Чечни. Гости остались под большим впечатлением от увиденного. Все очень красиво, понравилась красота, чистота. Очень приятно встретили, тепло. А больше всего что понравилось? Мечеть, которую показали, красиво очень было. Рузина Корчагина рассказала, что в Грозном уже второй раз. Она посещала столицу в прошлом году и очень хотела показать красоту города своим ученикам. Мы приехали к вам в гости со сборной по реальному айкидо, потренироваться, подготовить номера для будущих мероприятий. Посчитали это хорошим поводом увидеть вашу прекрасную республику, познакомить детей с Россией и с теми народами, которые в ней представлены, чтобы их география расширилась, да, и они могли также приезжать и потом показывать своим детям. Нельзя не отметить, что число туристов растет с каждым годом. Связано это с тем, что город активно развивает инфраструктуру и предлагает множество новых услуг. Ахмед Рамазанов, Саид Эми Мусаев, Магомед Ахматов, Вести, Чеченская Республика. Всего 11 цифр, которые открывают доступ ко всему, от получения пенсии до оформления госуслуг и трудоустройства. СНИЛС или страховой номер индивидуального лицевого счета – это ключ к цифровой жизни каждого гражданина. Ровно 30 лет назад стартовала система персонифицированного учета, которая сегодня отмечает свой юбилей. О том, почему этот документ стал незаменимым, в репортаже Рабят Гайтиевой. Система персонифицированного учета в сфере обязательного пенсионного страхования – основа прозрачности и точности начисления будущих пенсий. Именно здесь формируются лицевые счета граждан, фиксируется их трудовая деятельность и страховые взносы. В Чеченской Республике эта работа ведется с 2002 года. Тогда был создан специализированный отдел, который начал регистрацию жителей и присвоение СНИЛСа. За первые 4 года работы системы мы собрали данные всех жителей республики и сформировали полную базу лицевых счетов. Сегодня в республике открыто более 1,5 миллиона лицевых счетов. Становление и развитие системы в республике стало частью масштабной работы по восстановлению и модернизации социальных институтов, начатой первым президентом Ахматом Хаджи Кадыровым и продолженной главой республики Рамзаном Кадыровым. Под руководством управляющего отдела СФР Мухаммада Эми Ахмадова выстраивалась работа службы, внедрялись новые подходы и укреплялась ее эффективность. В этом отделе сегодня работают более 100 специалистов, опытные сотрудники, которые готовы помочь в решении любых вопросов, связанных с пенсионным учетом. Они консультируют граждан, разъясняют изменения в законодательстве и сопровождают на каждом этапе. Современные сервисы позволяют гражданам самостоятельно контролировать свои пенсионные данные. В ближайшие годы систему ждет дальнейшее развитие, расширение цифровых сервисов, интеграция с другими государственными платформами и повышение доступности услуг. Рабят Гайтиева, Алисхан Кацулов, Сельма Пукаев. Вести, Чеченская Республика. С 1 апреля проиндексированной пенсии по государственному обеспечению. Важный нюанс. Никаких заявлений подавать не нужно. Перерасчет произведен автоматически. На график доставки денег индексация никак не повлияет. О том, насколько именно выросли выплаты, в репортаже Турпалали Тайсумова. С 1 апреля 2026 года отделение Социального фонда России по Чеченской Республике проведет индексацию пенсий по государственному обеспечению, включая социальные. Это затронет значительное количество лиц разных категорий и даже военнослужащих, проходящих службу по призыву. Индексация составит 6,8% и определена с учетом роста прожиточного минимума пенсионера за прошлый год. Повышение коснется всех получателей соответствующих видов пенсии, которым оно положено. В Чеченской Республике большинство получателей социальной пенсии – это жители, которым выплаты назначены по инвалидности или по случаю потери кормильца. Также будет увеличена ежемесячная выплата по уходу за гражданами, достигшими 80-летнего возраста, и инвалидами первой группы.
Как отметили получатели пенсий, это одновременно приятная новость и удобство сервиса, когда не нужно тратить время личными визитами. Я очень рада такой возможности. В целом индексация пенсии – это отличная новость для всех пенсионеров. Я сама получаю социальную пенсию, и такая поддержка приходит как раз кстати. А также я рада, что все сделали своевременно и без лишних хлопот. Мне не пришлось никуда ходить, подавать заявление, и перерасчет сделали автоматически. ДЛРСХ за такую поддержку и помощь. Индексация определена с учетом роста прожиточного минимума пенсионеров за прошедший год. Фактически размер прибавки у каждого получателя будет индивидуальным и зависит от текущего размера пенсии. Проиндексированные выплаты жители субъекта получат в установленные сроки. Турпа, Лолита Исумов, Ислам Нацуров, Вести, Чеченская Республика. Грозные впервые принимают всероссийский турнир математических игр «Школково». На базе многопрофильного центра образования имени Ахмата Хаджикадырова встретились 84 команды со всей страны. Проект, реализованный совместно со столичным департаментом образования, объединил учеников 4-7 классов. В программе математические бои, многоборье, викторины и лекции от топовых экспертов. Выбор Грозного в качестве площадки подтверждает высокий уровень математического образования в республике. Юмор, драйв и бескомпромиссная борьба. Четвертьфинал Лиги нефтяного университета собрал на сцене 5 команд, готовых бороться за выход в полуфинал. Оценивали меткость шуток и актерское мастерство легенды КВН. О том, кто оказался самым веселым и находчивым, в репортаже Лейлы Муртазовой. Нефтяная лига вернулась в университетскую жизнь. Игры клуба веселых и находчивых традиционно собирает полный зал и становится одним из самых ярких событий для студентов. Фестиваль Лиги КВН. Сегодня у нас проводит этап внутривузовский, дальше есть, как вы знаете, этапы межвузовский, финал и так далее. Пусть победит сильнейший. Мы за конкурентную борьбу, за честную борьбу. Вот. Нам вообще нравится, когда между вузами появляется небольшая конкуренция. Это способствует, мне кажется, повышению уровня нашей концертной, юмористической программы. Поэтому конкуренция должна быть. Будем болеть за нефтяной, за наш университет. Поэтому должна быть группа поддержки живая, боевая. Пусть победит сильнейший. Здесь проходит четвертьфинал нефтяной лиги КВН. На сцене 5 команд, представляющих институты и факультет среднего профессионального образования. На этом этапе они соревнуются в формате конкурса «Приветствие». Для участников это не просто игра, а шанс заявить о себе, показать характер и доказать за короткое время, что юмор тоже талант. Команды выходят одна за другой, и у каждой свой стиль. Кто-то берет харизмой, а кто-то тонкими шутками и импровизацией. Зрители активно реагируют, смеются, аплодируют и буквально проживают каждую шутку. За выступлением внимательно следят жюри, в состав которого вошли представители КВН-движения. Каждый выход молодых людей они разбирали по деталям от первой шутки до финальной. Есть такая возможность прийти в вот этот уютный зал, собраться, посидеть в компании и посмотреть на этих прекрасных людей, которые старались для нас всех. Поэтому они заслуживают. Потому что когда они готовили, этот сценарий им где-то не прилетел, и надо было работать, придумывать. Это я по себе знаю, как это тяжело. Поэтому этот титанический труд где-то получилось, где-то нет. Но тем не менее, ваших настоящих, дружеских, теплых аплодисментов они заслуживают. Участники отыграли номера и вышли на сцену. На их лицах улыбки, а в глазах волнение. За моей спиной КВН подходит к завершению. Команды показали все, на что способны, а теперь слово за жюри. Но кажется, выиграли все, потому что смех в этом зале не стихал ни на минуту. По итогам четвертьфинала одна команда завершила свое участие в сезоне, а 4 сильнейших коллектива продолжат борьбу в полуфинале, который пройдет в июне. Звание лучшего забрал Институт нефти и газа. Благодаря тому, что нам очень сильно помогали остальные группы и ребята, было на самом деле не так сложно. За это им большое спасибо. Было хорошо, было классно, все отлично было. Мы не ожидали этого вообще.
Финал сезона, где встретятся 3 лучшие команды, запланирован на декабрь, по результатам чего лучшие игроки университета получат право представить Грозненский государственный нефтяной технический университет на Кубке имени первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджикадырова. Лейла Муртазова, Магомед Басаев, Сайцелем Ампукаев, Вести, Чеченская Республика. На этом пока все. Много интересного контента смотрите на аккаунтах Вайнаха в социальных платформах.